Незважаючи на все, что вы зараз бачили, жива земля Украина. Так называется наш марафон. Нашій студії голова партії зелених України Володимир Кастєрін. Добрий. вечір. Добрий. вечір. А, пане Володимире, ми бачили з вами зараз ці кадри. Я думаю, що всі згадали, вся країна. Та? Як ви вважаєте, що треба зробити, щоб країна не була таким безконтрольним полем, крізь яке можна возити там токсичні речовини чи там радіоактивні, наприклад? Абсолютно безконтрольно, причому і ставлячи під загрозу життя, життя і здоров'я багатьох людей. Ну, прішого, треба розуміти, що екологічні. безопасно, это экономически выгодно. То есть такие вот аварии приносят намного больше вред, чем доходы от их перевозки. Поэтому, если государство не готово их... Последствиям не готовий, ні готова технічна, матеріальна, э, профессионально, то значить не стоїть делать. Тут проблема в тому, що э, э, збитки несе держава, а гроші заробляють там або окремі люди, або окремі відомства. І вони очевидно будуть проти того, щоб там, наприклад, заборонити. Э, Проезд токсичных речевых на территории Украины. Что, что делать в таком случае? Ну Это вопрос координации, движ... ну, координации действий власти. То есть, не может быть так, что одни разрешают, потому что они зарабатывают, а за деньги другого ведомства решаются проблемы. То есть это тоже ненормально. Поэтому тот, кто принимал решение на себя и брал такую ответственность, тот должен за это отвечать. То есть он должен был предусмотреть последствия. И тогда бы принимать решение, нужно ли это делать или не нужно. А как вы думаете, на майбутнє? Як можна уникнути от таких історій, щоб щоб люди. Ну, мали якусь гарантію, що під їхніми вікнами, вибачте, не перевернеться потяг з фосфорними речовинами, з фосфором? Ну, правильно делать вибір во время выборов. То есть это единственный шанс, когда люди раз в 5 лет э, выбирают себе жизнь на следующие 5 лет. То есть э, Иначе люди не могут, ну, он может. быть активным, социально активным, но в сегодняшней ситуации в стране, когда много разных политических сил и разных мнений, то надо думать заранее, чтобы потом не было обидно или горько там за... І стидно перед дітьми за те, що ти зробив там 5 років назад, наприклад, там... А от зараз, якщо говорити, якщо думати заздалегідь, як ви вважаєте, зараз не пізно взагалі піднімати і реалізовувати ідею чистої і безпечної України з огляду на, на все, що відбувається, і ті ж самі масштабна, я вважаю, екологічна катастрофа в Криму пожежа. насчет напизну сложно сказать. То есть речь идет о том, что весь мир об этом говорит. То есть очень много известных людей, таких как Альберт Гор, э, руководитель большой экологической организации Всемирной, э, Горбачев, глава Зеленого Креста, Йошка Фишер. То есть э, во всем мире очень много сейчас э, очень ярких, известных людей, которые занимаются экологией. Украина немножко тормозит, то есть немножко отстает. Поэтому очень важно, чтобы не политики не вспоминали от выборов до выборов про экологию, а именно занимались этим постоянно, системно. Поэтому именно... Вот, многие говорят, вот почему зеленые это делают, почему они этим занимаются, почему мы идем в парламент? Идем именно для того, чтобы разбудить тех, от кого зависит. Потому что для того, чтобы решать эти проблемы, нужно иметь в парламенте большинство. То есть понятно, что мы можем только повлиять на это большинство и от того, как люди... Сделають свій вибір, буде зависить це більшість буде займатися цими проблемами, або більшість буде займатися іншими проблемами. Ви зараз згадали про Альберта Гора, Йошку Фішера, Михайла Горбачова. Як ви вважаєте, ось це, скажімо так, мода екологічна. Вона коли до України докотиться, коли люди зрозуміють, що це не менш важливо, ніж валовий внутрішній продукт, наприклад? Ну я думаю, що вже люди зрозуміли. То есть за 10, то есть даже как тысячи гектар земли лесов выиграло в Крыму. Такого не было вообще никогда. То есть то, что сейчас происходит, уже не можно замолчать или не заметить. Потому что раньше, конечно, эту тему отодвигали на второй план, потому что она экономически невыгодна для тех, кто зарабатывает на этом. Поэтому можно было как-то вот на второй план отодвинуть. Сейчас это уже невозможно задвинуть. 90, на 90% болезни от экологии. То есть сейчас то, что у каждой семье, у, у всех есть дети, и все это понимают. То есть количество заболеваний, связанных с экологией, выросло катастрофически. Поэтому Уже замолчать та вряд ли зможуть. Ми про ці масштабні події, які ви зараз згадували, будемо говорити далі. І зараз такий невеличкий погляд на Україну і на те, що відбувалося впродовж доволі короткого часу. А в нашій країні погляд з боку, Ми, тоді закупаємо енергоносітелі, ми вимиваємо валюту з економіки України. Тоді ми призводимо енергоносітелі здесь, ми безпечуємо страну робочої містами. мы загружаем сельское хозяйство, и мы не портим экологию, потому что и топливо из возобновляемой энергетики, оно экологически безопасно. Оно не дает таких выбросов СО2, что влияет на глобальное потепление. Что касается воды, мы все состоим из воды на 85%. Поэтому от того, возле какой воды мы живем, от этого зависит, чем мы болеем и сколько мы времени живем. Днепр 20 лет назад был совсем другой, чем сейчас. Поэтому если прогнозировать на 20 лет вперед или на 60, то мы можем себе представить, что это будет Канава или что это будет. То есть, опять же, все, что касается технологий по лечению Днепра, по лечению воды, по водным ресурсам, эти технологии есть, они эффективны, они современны, и они реально обеспечивают здоровье нации. Если чистый Днепр, чистую воду мы употребляем, то мы здоровые люди.